Христианин. Среди испытаний в далекой чужбине, склонив голову, ты устанешь в мольбе, но помни, ты тот, кто страдает здесь ныне, кто жизнь и свой путь посвящает борьбе. И снова, как будто на крыльях в полете, с мечтой о далекой небесной стране, с колен поднимаясь, слезу оботрете, с любовью взывая к Творцу в тишине. Ни черные тени, ни смертные муки не смогут затмить пробивающий луч на помощь к свободе простертых вам руки с небес через брак и скопление туч. Пусть эта чудесная милость Господня коснется тебя на распутье дорог. Ты с трепетом сердца отдайся сегодня, почтением отдай человеческий долг. Пусть дивная сила объемлет любовью, укажет навеки и свет маяка тускую тропинку, залитую кровью. Ты должен пройти, избегая греха. Тебе в этом сумрачном мире растленном блеснет сатанинский обманчивый свет. Будь мужествен духом, чтоб быть непрещенным, но помни всегда данный Богом обет. Здесь шел сам Спаситель с тяжелой ношей, грехи человека взвалив на себя. Растерзан был миром за подвиг хороший, чтоб счастье нам дать для тебя и меня. Он смерть победил и забрал ключи ада, дорогу для жизни собой проложил. Тогда-то сказал он: вокруг вас ограда, мужайтесь, идите, я мир победил. По этой тропе много шло поколений, с трудом все же шли, оставляя пример тому, кто сегодня идет без падения, кто путь совершает в борьбе без потери. И утренней зорькой чуть небо зардеет, когда над тобой залеет восток, пусть сердце любовью твое пламенеет к Творцу за чудесный живой ручеек, за это блаженство, за милость такую, что ты, человек, жил во рву столько лет и шел без разбора, собою рискуя, под ноги топтал драгоценный завет. За этот прекрасный строительный камень, что лег основанием у дома Творца, чье имя горит, как сияющий пламень, кто силой своей покоряет сердца. И в эти прекрасные дни твоей жизни, что быстро пройдут, как на поле цветы, живи и стремися к небесной отчизне, где свет, вечный рай и дыхание весны. Слава Богу!